Друзья, всем привет! Значит, столкнулся я с такой ситуацией, то что заказы начали появляться на перепелов, а именно на яйцо, а перепела не несутся. И что я предпринял? Получается, вот вставил им, неправильно выразился, поставил им в клетку банку 2-литровую и в нее 40-ваттную лампочку, такую вот, чтобы обогревала. Еще сделал занавеску из спанбонда, так как он немножко дышит, но при этом не дает тепло уйти. Получается, сделал занавеску, и вот уже у них стало гораздо теплее, уже вот так прогревается, ну, лампочка у них горит уже 3 дня, и вот они у меня вообще несли по одному яйцу, но вот сегодня утром зашел управляться, и вот уже у них 3 яйца снесли. Вот, один селадон даже снес, и вот остальные тут, не знаю, непонятно от кого. Такие вот перепелочки. Уже думаю, скоро буду убирать их на мясо, потому что... какой петушочек. Думаю, скоро буду убирать, потому что, во-первых, уже у нас холода. Днем у нас по 7 градусов, а ночью так вообще... Разница, конечно, небольшая, но все же 5 градусов и еще ветер, так что холодина прям. Вот такие вот у нас перепелочки. Самцы работают полным ходом. Только осталось, чтобы самки неслись. Вот такие вот. По корму получается у них вот цельное зерно, пшеница и еще молотое зерно, но получается там кукуруза, пшеница, ячмень, тритикали, овес и, по-моему, еще что-то. Точно, друзья, не помню. Такие вот перепелочки. Птицы это типа любивая. Вообще они уже перестают нестись, когда температура достигает меньше 14 градусов в среднем. Но вот по личному опыту скажу то, что и в 10 градусов, когда было у них, они не неслись. Но вот сейчас поставил лампочку, и у них здесь градусов 20 точно в клетке есть. Так что все условия созданы, только осталось подождать, чтобы неслись. Еще надо, чтобы они, как правильно выразиться, оклемались, так скажем, к теплу, потому что, ну, все же, да, я не знаю, почему я так раньше не сделал, а вот так вот, ну, немножко так получилось. Такие вот перепелочки. Друзья, получился такой ролик. На этом буду заканчивать. Вам, перепеловодам, привет. Все, всем пока-пока.